Thank you. и школе Олимпийского резерва, расположенных в Азербайджанском и Киевском районах нашего города. Крымчук славится хорошими спортсменами. Самый лучший, и в Крымецком, в Добрый день, дорогие друзья, коллеги, спортсмены. Нам приятно находиться здесь, в данном месте, с вами. Видеть всех, и нам приятно. То, что вам сомнительно, и приятно нас здесь. В своей жизни я занимался очень много видов спорта, начиная с гимнастики, акробатики, карате, я я играл. Вот. Но потом пошел на бокс, и на Он, конечно, не наставил. но был рад, что я делал выбор. И я думаю, что я правильно сделал, что выбрал бокс и выбрал спорта, в одной стране. А в другой стороне команды Чем спорта, чем-то победила наша сборная Украина в мира, в олимпийских игр. я же вовка, выбрал буду на дискотеке, получаться. получится. Что вы чувствовали после того, как вы выиграли Только микрофон, Саша. Чувства были себе представлял, что все уже закончилось. Уже, ну все, дальше уже ничего не будет. Оденут олимпийскую медаль, да, и как бы в принципе уже можно будет отдыхать. Но отдыха по не получил никто. Чувства это знаешь, их просто не передать. То есть настолько радости было, что я сам не, ну, я сам не верил, что я там стою. Есть, аж так было. Эмоции очень позитивные, приятные дайте с целью это, и кто-то из вас однозначно эти эмоции переживет. Я вам скажу так, каждый парень, который занимается боксом, он, наверное, должен поставить перед собой определенную цель, то то, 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 либо это будет мастер спорта, либо это будет заслуженный мастер спорта, либо он захочет конкретно выбрать в стиле, но она должна быть определенной, то есть вот конкретно я хочу быть тем, и просто идти к ней, и, наверное, там, у каждого должен быть мудрый тренер, который будет правильно его вести. <связать> делать правильные вещи в тренировках. То есть, ну, там это все мелочи, из -за этих мелочей состоит бокс. Чтобы каждый тренер знает, у каждого, своя, у каждого тренера своя какая-то система подготовки. Нужно просто доверять тренеру. <связать> Короче, прикольно вот возникало желание постоянно пришел с ребенком на все, на дневную я не пойду. Он вроде поспал чуть-чуть, переосмотрился и пошел. Вот так было на протяжении трех недель.